Ты что, снимаешь, что ли? Кто так снимает? Блин, камеру поверни, дурачок. Привет, друзья, с вами Алексей Стеклов на канале Видео Ворчун. Сегодняшняя тема — это радиостанции. Казалось бы, банальные штучки, все ими пользуются, все знают, как это происходит, куда нажимать, куда слушать, куда говорить. Недавно мы приняли участие в одном из автопутешествий с одним мощным классным клубом. Ребята, всем привет. Было весело, шумно. Всем еще раз спасибо. Все офигенные ребята, все позитивные. Офигенная взаимопомощь и всякое такое. Постоянно все за всеми следят, чтобы никто не потерялся, никто не отстал, все благодаря радиостанциям. Но я обратил внимание на один момент. Когда 15-20 автомобилей останавливались на стоянку и народ начинал разбредаться по своим делам, происходило следующее. И такое происходило на протяжении всех 2 дней, пока длилось это путешествие. Избежать этого очень просто. Есть специальные настройки в радиостанции, которые помогут решить эту проблему. Практически у всех на сегодняшний день пользователей радиостанций, которые не хотят особо запариваться, станции с кнопочками. У меня тут 5-я или какая там Танфа, то есть это тот же Баофенг, просто чуть мощнее. У кого-то там 82-й, у кого-то 5R, неважно, совершенно неважно. Чтобы станции друг друга ловили хорошо и продолжали общаться, но не славливали вот эти вот помехи от сигнализации, неважно, от любых других источников, с которыми вы не хотели бы общаться, либо не хотели бы принимать от них помехи, я объясню, что нужно сделать очень простым языком, без всякого там углубления в теоретические знания, как работают коды, тональные сигналы и так далее. Я покажу на уровне, на какую кнопку нажать и что надо сделать. Смотрим. Входим в меню клавишей F. Крутим стрелочками до пункта 11. Устанавливаем частоту приема тонального сигнала, к примеру, 100 Гц. И нажимаем клавишу F. Переходим к пункту 13. И устанавливаем частоту передачи тонального сигнала, обязательно такую же, как и частоту приема. Нажимаем клавишу F и клавишу выход. Проверяем. Станция зажигает дисплейчик, то есть она понимает, что на этой частоте что-то проходит, но в то же время динамик не срабатывает. Таким образом, вы научили станцию разделять свои сигналы от не своих, своих собеседников от чужих, скажем так. Кроме того, ваши станции перестали ловить всякие левые посторонние сигналы с помехами, то есть теперь можно пользоваться этим спокойно. Проверим. Одну из портативок я запрограммировал на эту же частоту. Работает. Работает. Почему показал эту станцию? Я бы, если честно, на сегодня приобретал не вот такие вот станции с дисплеями и кнопками, а вот такие вот обычные закрытые портативки. Они гораздо лучше по влагозащищенности от дождика и всего. Кроме того, они стоят гораздо дешевле. 2 вот такие станции стоят, как вот эта одна. И потерять ее, менее, скажем так, обидно. Вот. При этом программируются через компьютер они очень легко. Все те же самые функции, что и в этой станции, они несут. Как-то так. А на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, задавайте вопросы в комментариях. Ну а ты можешь дальше продолжать снимать вертикально. Пока.